Озеро Байкал является самым глубоким и одним из самых древних озер мира. Экосистема озера уникальна и соответствует водоемам не озерного, а океанического типа. В последние годы на Байкале повышается антропогенная нагрузка, однако в сравнении с другими озерами его экосистема продолжает оставаться относительно нетронутой. Крупные размеры и большие глубины Байкала обусловили чрезвычайное разнообразие подводных ландшафтов, биотопов и биоценозов, которые в нем сложились. Эта экосистема очень высокого уровня сложности, и поэтому для того, чтобы своевременно фиксировать негативные антропогенные изменения, необходимо глубоко знать протекающие в ней естественные процессы. Долговременный регулярный мониторинг экосистемы Байкала представляется очень важным для решения многих фундаментально-научных задач. На наш взгляд, для разработки концепции мониторинга очень перспективным можно считать исследование сообществ прибрежной зоны озера с использованием дистанционной видеоаппаратуры. Подобные исследования можно проводить как в летний, так и в зимний период. На данный момент видеонаблюдение вели уже более чем в 10 районах озера. В нашем фильме мы расскажем об одном из таких районов – бухте Большие Коты, где наглядно продемонстрируем одно очень интересное явление, которое можно наблюдать с наступлением темного времени суток в озере Байкал. Это явление суточных вертикальных миграций амфипод, сокращенно СВМ. В Байкале одна из наиболее массовых групп в составе миграционного комплекса – это амфиподы. Это среднего размера и небольшие, иногда крупные ракообразные, которые имеют конечности самого разного устройства, из-за того были прозваны еще разноногими раками. И вот в Байкале у них возник очаг эндемичного видообразования, который включает 354 эндемичных вида и подвида, которые возникли именно здесь, в этом озере. Загадку такого взрывного видообразования в отдельных группах фауны, в том числе среди амфипод, исследователи еще разгадывают. Проводить наблюдение за СВМ с поверхности льда очень удобно, но сначала следует подготовить точки для спуска видеосистемы. Как правило, каждый год используются одни и те же точки, местоположение определяется с помощью GPS-навигатора. Во льду делаются майны, лед в этом году тоньше обычного, поэтому работы предстоит чуть меньше. Теперь осталось дождаться сумерек. Суточные вертикальные миграции – одно из наиболее загадочных экологических явлений в фауне как морей и океанов, так и озера Байкал. Но исследователи считают Байкал миниатюрным пресноводным океаном. Вот в результате этих миграций, как только садится солнце и начинает темнеть, большое количество животных и в водной толще и со дна поднимаются в верхние слои воды и там остаются до рассвета. Если это ракообразные, они кружатся всю ночь в верхних слоях воды. Если это рыбы, они могут целенаправленно плавать, но все равно это жизнь, которая, видимо, в водоемах только ночью. В дневное время дно Байкала порою кажется совсем безжизненным. Да так, наверное, и было когда-то, когда Густав Радде, один из первых исследователей, сделал вывод, что Байкал беден беспозвоночными животными, потому что в дневное время они в основном прячутся на дне. Активная жизнь начинается именно ночью. Время 8 часов вечера. Было решено каждые 2 часа, вплоть до 6 часов утра, брать пробы планктонной сетью Джеди.
Это делается для того, чтобы определить качественный состав мигрантов на протяжении всей ночи. В полночь, кроме уже стандартной сети, опускается видеокамера, которая даст нам представление о ночной подводной жизни в Байкале. Первая точка находится над глубиной 5 метров. Дно здесь имеет небольшой наклон, и в холодное время года активность миграционного комплекса очень мала на таких участках, встречаются лишь единично всплывающие особи амфипод. Глубина же под второй точкой составляет 32 метра. Скорее всего, мы увидим такую же картину. Начинаем спуск. Камера стала на небольшую ступеньку на крутом свале. Первое, что бросается в глаза, это высокая активность амфипод. Количество мигрантов здесь превышает 100 на один стоп-кадр. Такого в этой точке и в это время года никто не ожидал. Мы приятно удивлены происходящим. Кроме амфипод, чуть повыше хорошо видна колония еще одного представителя байкальской эндемичной фауны – ветвистой губки любомирской-байкальской. Представители этого семейства являются своеобразной достопримечательностью Байкала, привлекая своей непохожестью на многие другие формы губок, живущих в пресной воде. Впереди еще бессонная ночь, отбор проб сети и встреча рассвета на льду Байкала. Ну а мы с вами прощаемся, до скорых встреч!